Всем привет! Это один день в моем телефоне. То есть я буду играть в телефон или что там делать, как обычно. Всем хорошего просмотра. Короче, ребят, я смотрел, где же мне голды-то посмотреть, сколько у меня денег-то и вообще сколько сундуки стоят. У меня текст пропал. Офигеть. Roblox, короче, недавно обновили и походу так обновили, что теперь вообще ни текста сундуков, ну сколько они стоят, ни сколько вообще у меня золота вот здесь вот должно вот находиться. Короче, капец, чё, верните обратно, верните мой текст. Кстати, между прочим, я заходил в другие игры, там тоже, короче, такая же фигня. Да, у кого также пишите в комментах, может кто знает, как исправить эту фигню, может, я не знаю. Это я что-то тут натворил, нахимичил, напортачил, ну, в общем, сейчас не об этом будем, сейчас играть в лотерею. Вах. Наверное, сейчас опять вода поднимется. Так, ладно, я сажусь. Ну, вода, по идее, должна подняться. Как же мне дальше-то плыть? Ох ты, точно она поднимается, но без моего корабля. Блин, вот это подстава была, просто капецкий. Интересно, сколько же я голды поднял сейчас. Итак, ребята, я набрал команду матросов. Учитывая прошлое мое плавание, я не знаю, сколько я голды поднял. Так, ну мы сейчас попробуем купить какой-нибудь ящик, ну, допустим, за 45 голды. Опачки, можно было. А может быть, прокатило бы и за 135. Хотя не факт. Дверь попалась. Самое интересное, это дверь. Так, что еще? Может, я еще за 45 могу? Нет, все, за 5 тоже не могу. Все, значит, у меня было 45 голды. Ну что ж, в принципе, пока все. Я предлагаю поплыть вот на этом царском корыте. Не в обиду подписчику, который это сделал. Здесь прям такое царское корыто, видите, два кресла. Садишься вот так вот и смотришь на своего союзника. Ну, точнее, не союзника, а на своего матроса, другана. Ух ты, мы поплыли. Поплыли, это хорошо. Также мы еще можем стрелять из пушек. Вот так вот. Будем ответочку давать. Итак, мы подплываем. И сейчас я открою огонь по вот этим вот камням. Так, блин. Что, она перезаряжается, что ли? Я один выстрел всего сделал. Вот так вот. Пошла жарить. Блин, прикольно, когда ты командой играешь. Только матросов. Вах, мы попали под обстрел. Чем больше корабль, тем легче по нему попасть. Это беда. Так, я пересел сюда наверх. Ох, как нам сейчас прилетел сюда снаряд. Блинский. Как дальше-то плыть? Блин. Вот беда. Из-за того, что наше кресло вот тут вот отломилось и болтается, мы не можем плыть дальше. Оно багается и не дает нам. Надо его вытолкнуть. Надо как-то... Ай! Надо его как-то вытолкнуть. Вот так вот, ребят, все, я вытолкнул. Ништяк, плывем дальше. Ох, горячо как. Так. Да блин, лавочку. Все, ребят, нам, кажись, карантец. Эй. Нужно водички попить. Капец громко. Думаю, это не помешает мне поиграть. Ё-моё. Держится. Ну вот так вот попробуем. Так. Давай, работай. Что-то у нас в лиге. Да, как обычно, все ужасно. Да, бля.
О, нокаут. Решится за нокауте. С кем-то я говорю, ни с кем. Ладно. Да ё-моё! Помешало все. Как же меня все бесит. Все, смерть. Что, обоих убили? Капец. Все. Ужас. Ладно. Чего? Так. Эй, блин, все, умерли. Да блин, а. Черт. Все, проиграли. Ну, как обычно. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Трррр. Всё. Да... Ладно. Что за день сегодня? День неудач. Угу. Вижу, как неудачно. Ладно. О май гаш! Сразу 3 ящика. Нет. Ужасная! Отойди от меня. Невозможно.
Блин, что за управление? Алло! Все, управление сломалось. Что это такое, блин? Блин, Все, телефон сломался. Запись вроде идет. Ребят, пожалуйста, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Мне от этого приятно, а от этого появляются новые видео. Всем удачи и всем пока-пока.